1140 писанок ручной работы за три дня. Ученики второй Новотроицкой школы совместно с делегацией из Ивано-Франковской области установили новый рекорд Украины в категории самое большого количества пасхальных пысанок, сделанных детьми. Поучаствовать по счете яиц и установления рекорда приехал народный депутат Украины Дмитрий Лубенец. Мне очень приятно, что сегодня в моем родном Волновасском районе, в населенном пункте Новотроицка, произошло событие, которое будет отмечено в книге рекордов Украины. Наши детки разукрашивали пысанки к, к, великому дню Пасхи. Над тем, чтобы попасть в Книгу рекордов Украины, работала вся школа. Дети с 1 по 11 класс ежедневно раскрашивали до 400 пасхальных писанок. Ради рекорда приходилось трудиться до позднего вечера, рассказывают ребята. Ну тут традиционные рисунки, галичины, какие. Взять из интернету, тому що нашему стоячу такого не работало ніколи, кто, можливо, ездил в Львів, и там, кто бачив, то, то и розповідали. Идея проекта принадлежит благотворительному фонду Ведрожини Прикарпаття и общественной организации из Ивано-Франковского Проми. Финансовую поддержку оказало посольство в Венгрии в Украине, а в реализации приняли участие представители Волновахской райадминистрации. администрации. Они выбрали украиноязычную школу Новотроицкого для участия в установлении рекорда. Первый раз, когда приехала делегация Ивана Франковской области сюда, они были просто поражены тем, что заиграл гимн державы, все школьники встали и со слезами на глазах пели сами гимн державы. Большинство писанок – настоящие шедевры. Каждый экземпляр по-своему уникален. Самых активных авторов награждали символическими наградами, а рекордные 1140 пасхальных яиц – праздничные дни передадут жителям Львова, Ивано-Франковска и Тернополя. Часть отправится страны Европейского Союза. А пять учеников Новотроицкой школы в мае посетят резиденцию Папы Римского в Ватикане. Мы хотим, чтобы в в Ватикане, где на площади соберется большая количество народу, мы могли презентовать карту мира.